Ну что ж, дорогие друзья, всем привет! Вы на канале Мы в Испании. Hola amigos, hola a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bienvenido a nuestro canal We're in Spain. Estamos en Испании. Сегодня мы гуляем в таком красивом месте. Январь месяц, погода у нас шикарная, небо голубое, 16 градусов. Сегодня у нас 12 января, вот такая у нас погодка. Солнышко греет, все гуляют, потому что сегодня воскресенье. И в Испании в воскресные дни все занимаются спортом, прогулками, проводят время с семьей, с детьми. Прекрасно гулять по парку, по дорожкам. Можно ездить на велике, бегать, прыгать. В общем, все, что душа желает. А сегодня у нас январь, как я уже сказала, 12-е. Там море и такая красивая дорожка вдоль пальм. Ну, а кто знает, где это находится, пишите в своих комментариях снизу. Смотрите, январь месяц, все зеленеет. А где же снег? Ну, а если вы хотите чуточку снега в Испании, то для этого существуют снежные курорты, соответственно, в Пиренеях, либо здесь недалеко, Сьерра-Невада, около Валенсии. Ну, в общем, их здесь достаточно много. И многие люди любят кататься на лыжах. Ну, а мы идем гулять к морюшку. Почему у нас здесь так много песка в этом парке? Все просто, Только не подсказывай название этого парка, это будет у нас маленький опрос. Кто знает хорошо Испанию, что это за парк? много десятков лет назад песок, который выдували ветра, засыпал всю вот эту вот территорию. Тут, кстати, есть одно историческое место, которое полностью засыпано 10 метрами песка. И археологи, которые нашли вот этот город, они решили, что если здесь что-то не сделать, не посадить деревья, не создать условия не распространения песка, то этот песок будет продвигаться вглубь Испании. Вот. И после этого был создан этот парк. Ухаживали почти 100 лет, занимались выращиванием растений. Это было сложно, здесь привозили воду. За какие-то месяцы, да, или там, может быть, недели, снова и снова засыпается песком. И те, кто был на Курской косе, Калининградская область, примерно то же самое, очень похожее место, такая же атмосфера, также море, такие же деревья невысокого роста. Такие же деревянные дорожки, деревянные, да, по которым приятно ходить. Но только что здесь, видишь, круглый год тепло и солнечно, а там, наверное, немножко прохладно зимой. Да, кто был на Курской косе, подписывайте комментарии. А мы идем гулять дальше. Вот мы вам морюшко показали немножко, песок, парк. И пойдемте погуляем по этому замечательному парку. Это называется январь месяц на нашем побережье. Пчелка собирает мед. Вот эти маленькие цветочки, если наклониться и посмотреть, они очень красивые. Вроде бы под ногами такие невзрачные, но достаточно красивые и приятно пахнут. И вот мы гуляем по парку сегодня и можем наслаждаться вот такой вот картиной. Зеленая травка, пчелки
И цветочки цветут. Такая прекрасная зима сейчас здесь. А если вы идете и устали, можно посидеть на скамеечке. Вот такая здесь красивая скамеечка. Азулежу. Вот это кирпичик. Ну, для лета хорошо. Кстати говоря, она и сейчас теплая. Вот я рукой потрогала. На солнышке нагревается. Ну, здесь вот такие красоты. Замечательно гулять в парке сейчас. Запахи, да, эвкалипты, сосны, цветы какие-то цветут, дюны. Очень приятно. Котя. Кимоно. Дорогие друзья, кто-нибудь из вас ходил в баньку с эвкалиптовым веничком? Я помню, что мы раньше покупали эвкалиптовый веник и ходили в сауну, в баню. А здесь эвкалипты растут. А когда-то еще раньше, в детстве, я полоскала горло эвкалиптом. Бабушка мне разводила в воде капельки эвкалиптовой настойки. Это очень хорошо помогало. Ну, а вот здесь, вот видите, мы можем ходить, дышать полезными эвкалиптами. Вот такие огромные деревья. Это все эвкалипты. Ой, está abierto aquí. Vamos, Alex, vamos. Sí. Usted está aquí. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Sí, sí, sí. О, vamos. Vamos. Сегодня мы даже посещаем очень интересное место. Ну, если вы, дорогие друзья, не догадаетесь, что это, то мы вам, конечно, сейчас, наверное, скажем. Находится этот парк Альфонсо XIII. 13-го, да, Алексей? В Гвардамар-дель-Сигура. И здесь очень интересные тоже вот такие вот исторические раскопки. Испания, она вообще очень интересна с точки зрения археологии, истории и так далее. И многие вещи восстанавливают, откапывают, делают вот такие дорожки, проходы. Самое интересное, что здесь сейчас вход бесплатный. Мы зашли бесплатно, вы видели приветливый персонал на входе. Ну и вот такие вот исторические таблички, где все можно прочитать. Это мы вам уже много раз показывали. Смотрите, язык разный. Испанский, валенсиано и английский. Смотрите, представляете, что здесь было, читаете. И затем уже смотрите вот то, что вам откопали археологи и представили вот в таком интересном виде. Познаем Испанию, ее историю, археологию. Все самое интересное. Вот этот город и был засыпан, получается. Видимо, да. Так, ну мы вам немножко, дорогие друзья, расскажем. Город здесь, который мы видим, называется Ла Фонтета, древний финикийский город, который был погребен вот в этих самых дюнах, про которые рассказывал в начале нашего ролика Алексей. И поэтому он наиболее хорошо сохранился на вот этом вот побережье, насколько мы поняли. В город был с 96 по какой 90 по 2002 год, затем 2018-2019. Здесь работали археологи и раскапывали вот эти вот останки этого города. И сейчас он представлен для просмотра. Еще недавно, получается. Да, то есть его нашли недавно, но он был как когда-то вот определено, что он здесь находится еще в прошлом веке, получается, в 1996-98 год. И вот сейчас мы можем посмотреть, пройтись по этой дорожке. Итак, вот это древний финикийский город,
на нашем побережье, вместе, в городке, который называется Гвардамар-дель-Сигура, парк Альфонса XIII. Вот. Многие здесь приходят погулять на пляж, но не все, может быть, заходят вглубь этого парка, и не все знают о том, что есть вот такие интересные исторические раскопки. Город называется Ла Фонтета. Почитайте, загуглите, посмотрите и узнайте о нем больше. Интересно, что здесь на самом деле не было песка, и здесь была заболочена местность, как написано. Да, написано на этой табличке, что здесь не было вот таких дюн, место было заболочено, ну а затем вот, видимо, изменение климата или какие-то такие явления произошло. Да. Да, надо ли? Мама дочке объясняет. Смотрите, это фантастика. И кто здесь живет, обязательно съездите в город Гвардамар-дель-Сигура, зайдите вот в этот парк и посмотрите этот старый финикийский городок, который бережно откопали, восстановили, сохранили, представили археологи, историки. Теперь мы можем на это полюбоваться. Тот город Ла Фонтета основан в 8 веке до нашей эры. Здесь были найдены различные Инструмент. Да, различные там керамика, украшения, инструменты, которые показывают о высоком уровне развития финикийцев в то время. И этот город имеет большое историческое значение. Они занимались здесь торговлей и так далее. То есть он находится, получается, практически на побережье. Так интересно. Ну, пойдемте дальше, пройдем, посмотрим. С другой стороны, что здесь еще есть. Долго мы сюда приходили, здесь было закрыто. Каждый раз мы катались на велосипедах уже давно. Можно было заходить, но было закрыто каждый раз. Сегодня очень приятно, что мы пришли в воскресенье раненько, и поэтому открыто. По-моему, он до 2 часов работает. А мы всегда приходили позже. Вот сегодня мы имеем такую уникальную возможность. Бесплатно, с приятным персоналом. Поздороваться на входе, не забываем. Улыбаться и изучать историю. Когда проходят люди некоторые местные, можно здороваться, даже нужно. Если вы идете по дорожке друг, да, приветствовать друг друга. Вот, потому что когда идешь один по дорожке, навстречу еще кто-то один, то как бы хочется поздороваться, улыбнуться. Вы находитесь в одной да, социальной клетке. вот как-то так. Социальная группа. В данный момент. Вот. Приятненько. Кстати, смотри, вот здесь огорожено. То он такой маленький, значит, да? Ой, а мы мимо проскочили. Мы сейчас должны сюда зайти, потом вернем. Ага, ну хорошо. Значит, мы обходим, смотрите, вот это жилые дома с кухнями там, с разными такими этими самыми постройками. Ну так, здесь есть информационные таблички разные, можно почитать, чтобы получше знать об этом городе. Дорогие друзья, сейчас мы вам расскажем интересненькое. Мы тут познакомился. Алексей, как всегда, его язык болтуна, познакомился с семьей. Испанская семья, и я смотрю, что мама детям рассказывала, и очень подробные такие интересные вещи. Я просто спросил один вопрос наводящий, а как вода добывалась там, и так далее. И она там стала развернуто рассказывать. Оказалось, что эта мама работает гидом. Если вы в субботу зарегистрируетесь через сайт в эту посещение крепости Гвардамар-дель-Сигура, стоит это, по-моему, 3 евро, которые идут только на поддержание, там, на ремонт вот этих вот крепостей старых. Ну, совсем дешевая цена, да, небольшая денежка, которая идет только на развитие вот этого всего. Да, и она рассказывает по той крепости, потом приходят сюда, экскурсия проходит здесь, то есть вы, говорит, прекрасно проведете время, деньги с собой, бутерброды, термосы, это будет увлекательное путешествие, так что вот так вот. Да, а вот без гида в воскресенье, да, мы зашли сюда бесплатно. Да. Ну, с гидом, конечно, интереснее. Во-первых, язык прокачиваешь. Я хуже слышу, сразу скажу, Алексей слышит все, поэтому я его переспрашиваю, но мы стараемся, мы очень стараемся, и нам местные люди очень хорошо объясняют. Они очень рады, когда вы интересуетесь историей, рассказываете какие-то вещи, говорите, что вы видели. Вот. Ну и здесь вот тоже можно прочитать. Я так понимаю, что вот это все раскопки, это элементы были здесь интересно, что здесь найдены. Была с водой. Я спросил, как воду, где брать. Здесь это была ровная долина, уходила в море. Шла из реки, был прокопан канал, и проходил он
вокруг города. Сточные воды, получается, или река Дель Не, Сигура? река, питья. Сигура, да? Сигура, да. Из реки они, значит, брали. И вот когда произошла вот эта вот проблема с песком, то есть город лишился воды и был просто брошен. Понятно. Так что изменения климата, они очень важны в разные века, столетия, года. Нет воды, И нет нет жизни. воды, нет жизни. Нужно как-то беречь свою планету, заниматься вот этим, не расходовать понапрасну воду, ну и вообще думать о будущем поколений, а не быть эгоистами, наверное, сейчас. Вот так. Знаете, это было прямо на берегу, практически. Да. Да. Очень интересно. Вот так это выглядело. Смоделировали, специальную визуализацию сделали. Видите? Архитекторы, историки, да? И вот он. Ну-ка, Алексей, расскажи. Мы думали, что это жилые дома. На самом деле это религиозный ансамбль. Ну, я в религии не особо разбираюсь, но вот, учитывая, что здесь написано, что была мечеть, и вот эти Да. вот, как... 21 молельня, келья. Келья, да, в которых, не знаю, может быть, типа какого-нибудь там монастыря, не монастыря, может быть. Кто так. знает, дорогие Кто друзья, знает, ну вот скажите. здесь мы прочитали, что это религиозный ансамбль, состоящий из 21 кельи молельни. Было ими 2 входа, как бы 2 доступа в этот религиозный ансамбль. Ну и какая-то мечеть, да, вероятно, там была. Что сохранились таблички. Вот мы Сохранились видим таблички. глазами. Ну, в общем, в любом случае, это очень даже интересно и познавательно. Мы будем узнавать об этом подробнее, читать. Вот пока вам говорим то, что видим на табличках, и то, что нам немножечко рассказали. Мы наберем кучу вопросов, потом запишемся на экскурсию. Да. Запишемся на экскурсию, пройдем с гидом, и тогда уже точно все будем знать. Как-то так. Ну, а пока просто ходим, изучаем все, что есть вокруг нас. Знаешь, что-то ценное они закрыли даже металлом. Наш Санкт-Петербург, кстати, все знают. Спросили, откуда мы сказали, что мы из Санкт-Петербурга. Ну, а мы, конечно же, говорим, что в Испании очень много интересных мест, городов, римских каких-то там остатков археологических. И нам подтверждает гид, вот эта милая женщина, что да, очень много интересного. Но жаль, что люди мало знают об этом и мало этим интересуются. А на самом деле все действительно очень интересно в Испании. И, конечно же, им очень нравится, когда им задаешь вопросы и говоришь об этом, называешь какие-то города, имена, названия. Вот это да. Ну вот, показываем вам немножечко. Это они как бы законсервировали, наверное, вот там такие реальные стены, да? Настоящие такие стены, более такие древние, наверное. Просто законсервировали вот в эти закрытые... Ну, чтобы осталось что-то следующим поколением. Ну да, да. Алекс! В общем, это такое церковное место, религиозное место. Религиозное место, где действительно кельи для молельни. Моленья. Молится, а туда вверх уходит этот вот канал, который мы видим в каждом строении, есть этот канал. То есть оптическая связь сразу. Домик для молитвы, да? Вот то, что мы сейчас прочитали, посмотрели. Там выступы вот сверху видно. Показали нам, как здорово они сделали. Они все восстановили. Ну, восстановили по безопасности, чтобы была крыша. А вот так вот откопали старые стены, камни. 1000 ног здесь уже прошло. Да. Как интересно. Вот так закрыли стеклом, чтобы немножко обезопасить стену, чтобы сохранить все. А тут самый внимательный найдет надписи, если он приглядится. Да, ну тут много интересного.
Если бы я сейчас приехала, и мне было бы 20 лет, и я бы была в Испании, я бы, наверное, пошла работать, учиться на археолога. И ходить в археологические походы, раскопки. Все исписано. Получается, а вот здесь что они? Молились туда, да? Да, ну как это, связь. Как было показано на картинке. Здесь вставали на коленках и туда вот молились. И направлены на юг. Угу. И да. Ну, в общем, все читать надо, все смотреть. Вот так интересно. Старая стена. Подруга даже сохранилась. Прохладненько, так хорошо. Летом не жарко, зимой не холодно. Классно. Ну, судя, что оцинковка не потемнела, это сделано буквально в этом году. Да, ну раньше было закрыто, да. Раньше здесь велись раскопки. Мы ездили на велосипедах и видели, что здесь ведутся раскопки. Вот она, старая стеночка. Очень интересно. Значит, это лампа, скорее всего, видишь? Да, еще раз. Которая горела. Вот сюда мы заходили, как раз видели сейчас вот это, вот тут стеночка. Здесь лампы горели, здесь вот люди молились. Ну вот. И вот туда можно пройти, посмотреть все это. Вот как еще, да? Скажи мне, я забуду. Да. Покажи мне, я запомню. Дай мне сделать, и я буду делать. То есть, если просто в книжке прочитать, ну ты забудешь. Но если ты это увидишь еще в реальности, а если зайдешь и посмотришь, ну, если аккуратно, вот, да, я что говорил, видишь, то ты запомнишь все, в общем. Каналы, вот мы сверху там видели вот эти вот каналы, они в каждом здании. Очень интересно. Молодцы. Спасибо тот, кто это делает, восстанавливает, изучает и дает возможность посмотреть другим. Не только в книжках, не только в учебниках, но и в жизни, в реальности. Просто зайти. Классно. Ой, коты орут. Марк, далеко коты уже орут. Ну что ж, дорогие друзья, я надеюсь, что сегодняшняя наша прогулка по красивым местам Испании, в том числе по археологическим местам Испании, вам понравилась. И вы также будете изучать с нами и самостоятельно тоже Испанию, красивые места, археологические, исторические места. А мы заканчиваем нашу сегодняшнюю прогулку в том самом месте, с которого мы начинали, в прекрасном яхт-порту, одним из прекраснейших мест Испании. Вот за моей спиной, вот здесь парк Альфонса XIII в городе Гвардамар-дель-Сигура. Всем удачи, добра, хорошего настроения. Nos vemos на нашем канале Vernon Spain. Adios, amigos. Чао-чао. Пока-пока.